Блять! Охуеть! Еще бы погоду получше, и был бы вообще топ. Ну чё, Саня, как тебе на катере-то, хорошо, да? Да, охуенно. А вон чего творяет. Чем сейчас занимается Рома? Ох уж эти облака. Эти бесконечные облака. Прямо радостно на душе. Спросил, ты что, жирный? Ну и финал нашего сегодняшнего вечера. Ай, бля. Ты че на пустом месте повис? А ты что потом сделал?